Дорогие братья и сестры, дорогая церковь, я рад приветствовать вас в этот утренний час и в этот особенный день, когда мы вспоминаем, это как вспоминаем страдания Господа нашего Иисуса Христа, это напоминание нам о том, что те, кто, которые приняли Его спасение, что мы, Его дети, что мы присоединились к к его телу, к его крови, и что мы его дети, что мы соединились с Богом. Это очень важный момент. Почему? Потому что однажды человек потерял всякое соединение с Богом и жил сам по себе. И хотелось для нашего напоминания, для нашего ободрения прочитать два места Писания, которые записаны. Первое это... 20 глава, э, исход с 1 стиха по 6. «Изрек Бог, изрек Бог все слова сии, говоря, «Я Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Да не будет у тебя других богов пред лицом моим». «Не делай себе кумира и никакого изображения того, что на небе вверху и что на земле внизу, и что в воде ниже земли, не поклоняйся им и не служи им, ибо я, Господь Бог Твой, Бог ревнитель, наказывающий детей за вину Отцов до третьего и четвертого рода, ненавидящих меня. И творящий милость до тысячи родов, любящих меня и соблюдающим заповеди Мои. До сего места. И второе место это э, Деяние 4.12. Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись. Эти два места нам говорят о том, что Бог един, что Он Творец, который создал все, и только Ему должны мы поклоняться, и только Он совершил спасение для нас. И если мы начнем читать Слово Божие и возьмем с первых стихов, то как хорошо жил, жил Адам, когда Бог только сотворил Вселенную и все. И как хорошо было Адаму жить на той земле, в том месте, где Господь его поселил. Утром он вставал, Господь уже все настроил, все работало исключительно четко по Слову Божьему. Роса была животные питались. Только единственное, Бог говорил Адаму, что ему делать. Адам просыпался, делал, и не надо было думать ему, что же ему делать завтра и как ему жить завтра. Потому что он всецело зависел от Бога, принадлежал Богу, как его творение, и он был неразрывен не с Богом. И это было великое благо для него. И в определенный момент, в определенный момент мы видим, когда подошел дьявол, искусил, и человек не выдержал, и потерял вот это великое благо быть со своим Господом. Почему? Потому что он ослушался Бога, он поверил в то, что и создал кумира, я, я могу быть как бог, вы можете быть как боги. Он поверил в это и это был наверное первый кумир, который создал человек идол и который разделил человека с богом. и до определенного момента человек жил без Бога и когда уже вот начали призывать имя Господне и когда, дошло до вот этого момента, когда создался народ израильский, то Господь возвращает к тому понятию свой народ, что нету других богов, потому что Бог единый, который создал человека и который желает блага ему. И Он послал эти заповеди для израильского народа, чтобы израильский народ он, он, послал не только заповеди, но и те знамения, которые могли их утвердить в том, что Господь есть сильный, и Господь есть Создатель всего, всей Вселенной, и все Ему повинуется. И в какой-то части народ поверил и пошел, и Господь дает вот эти заповеди. И до определенного момента, когда люди, эти, народ Божий, когда они соблюдали и шли за Богом, и был Господь их Богом, и не они никогда, никуда не смотрели на каких богов, то им было благо. Господь их благословлял и посылал им все необходимое, и они ни в чем не нуждались. Но когда люди начинали смотреть по сторонам на других людей, которые поклонялись иным богам, и забывали своего настоящего Бога, то Господь Напоминал им, что я Господь, и все в руке моей. И я могу тебя благословить всяким благословением, и могу не благословить. И потом народ опять возвращался к Нему. И мы, когда мы смотрим много примеров, когда в Библии написано, когда Иосиф, он все полагал на Бога, и в самых трудных ситуациях жизни, когда он попал в рабство. Он все равно служил Богу, и Господь Его благословил, и потом благословил Его народ и Его братьев через Него. И когда мы читаем про Даниила, как седрах и полагали все время на Бога, и даже когда их бросили в этот огонь, то огонь им не принес никакого вреда. Почему? Потому что и огонь во власти Бога. Все во власти Бога. И поэтому Господь нас хочет привести к тому тоже пониманию, и в определенный момент Господь послал Иисуса Христа, который совершил спасение, которое Бог запланировал, которое Бог совершил через Сыне Своем и даровал нам в Сыне Своем. И когда мы откроем, это величайший пример для нас, оставленный Богом. Когда мы откроем Евангелие от Матфея, в 4 главе с 1 стиха мы читаем такие слова. «Тогда Иисус возведен был духом в пустыню для искушения от дьявола, и постившись сорок дней и сорок ночей напоследок залкал, и приступил к нему искуситель и сказал, «Если ты сын Божий, скажи, чтобы камни сии сделались хлебами». Он же сказал ему в ответ, написано, «Не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих». Потом берет его дьявол, святой город, и поставляет его на крыле храма, и говорит ему, «Если ты, Сын Божий, бросься вниз, ибо написано ангелом своим, заповедает о тебе, на руках понесут тебя, да не приткнешься камень ногою твоею». Иисус сказал ему, написано также, «Не искушай Господа Бога твоего» опять берет его дьявол на весьма высокую гору и показывает ему все царства мира и славу их, и говорит ему, «Все это дам тебе, если пал, поклонишься мне». И тогда Иисус говорит ему, «Отойди от меня, сатана, ибо написано, Господу Богу твоему поклоняйся, и ему одному служи». И тогда оставляет его дьявол, и все ангелы приступили и служили ему в этом месте мы видим, что Иисус Христос показал и исполнил то, что не исполнил Адам. Дойдя до такого состояния, что он взалкал, что начала плоть требовать своего пищи, то Иисус Христос показал, как, какой выбор нужно было сделать Адаму, когда плоть потребовала «я хочу быть как Бог», то здесь Иисус Христус, Христос, подчинился Богу, Отцу Своему, и Он показал, что здесь дьявол показал, что ты можешь, как Сын Божий, совершить, создать эти хлебы. Но Господь, Отец, не говорил Ему этого, и поэтому Он не сделал это. Он был подкрепляем Словом Божьим, и Он помнил об этом, что Господь говорит, говорил Ему. Также потом когда дьявол взял его на крыло храма, говорит ему, ты бросься, и Боже сказал, что понесут. А Иисус Христос, Он был уверен в том, что Ему не надо испытывать Бога, Ему нужно только творить Его волю. И Он сотворил Его волю, и не сделал этого. И Господь Его благословил. И когда... Госп... Э... Сатана показал ему вот эти царства мира, то Иисус Христос ему говорит, что все это Божие, все это моего Отца, и то, что принадлежит моему Отцу, то принадлежит и мне, и я не буду творить твоей воли, не буду творить своей воли, но буду творить волю Отца моего, потому что я и Отец одно, мы соединены с Ним, и что я Его сын, а Он мой Отец, и это очень важно. И Иисус Христос все это показал для нас, и в конце отошел от него дьявол. Почему? Потому что он увидел, что не может ничего он сделать, потому что Иисус Христос всецело соединен с Иисусом Христом. И это очень важный пример для нас, что мы должны быть также соединены с нашим Господом, через Иисуса Христа, веруя, веруя в Него, в Его спасение, которое Господь даровал и спас нас. Дорогие братья и сестры, нам нужно каждый день проверять себя, насколько мы в тесных отношениях с Богом, насколько мы исполняем Его волю в нашей жизни и насколько мы подчинились Ему потому что мы должны быть подчинены Ему всецело, и тогда нам будет благо, так как Псалом Давида говорит о том, что если Господь не сожжет дома, то напрасно строит, то напрасно трудятся строящие его. Почему? Потому что Господь дает силу и здоровье и знания, как правильно построить. И если мы будем всецело полагаться на нашего Господа, то Он благословит нас и приведет нас в свою вечную обитель, там, где будет благословение и благо для всех нас. Прославим нашего Господа в этот утренний час. И пусть Господь нас приготовит к тому, чтобы достойно участвовать в заповеди Его, соединяться с, с, с Ним. Аминь.